брать живьем. Здравствуйте, дорогие гости. Я и сам сегодня гость. Представьтесь. Да, я Горбовский Дмитрий, актер Староскольского театра для детей и молодежи. Основная моя профессия актерская, а, наверное, больше хобби у меня сочинительство. Не могу назвать пока это творчеством, там, не мне судить, как я пишу. Я буду только рад, если сумеет удивить мой стихотворный ряд. Выехать за город срочно, в лес за грибами нарочно, или на реку рыбачить, все решено однозначно, форма досуга любая. Мелочи роль не играют, лишь бы поменьше комфорта. А сочертили курорты в дикую, тихую глушь. Дня на четыре зашьюсь возле костра и без брани наговорюсь с небесами. Пересчитаю все звезды, стану простым, несерьезным, чистым и честным, как в детстве. Запросто ж можно раздеться. Маски срываю одну за другой, сколько навешал их город родной. Ради успеха, карьеры и денег, по головам, без любви, по постелям. Кроме себя, никого не жалея, душит петлею мой галстук на шее. Запонки, брюки, приемы, фуршеты. Бывший мой друг за углом с пистолетом. Лезет рассвет холодочком за ворот. Здесь бы пожить, да связал шумный город. Я по полю босиком убегаю в детство. Едкий дым под потолком, это курим мы тайком, с Иван-чаем да чайком. Средства, чтобы пахнуть мужиком. Собирались на войну, а сидим в седом плену суетливых городов. Я по полю босиком, я по полю в детство. Отлежаться бы в лугах, там кузнечики трещат про любовь да боль утра. И послушать наугад, что кукушки говорят. Скоро не подохнуть бы с тоски. Собираюсь натощак, это грех родных общак, где с гитарами венчал юность. Отлежаться бы в лугах, да там кузнечики трещат. Отлежаться бы в лугах, да мне седая борода. Не особенно к лицу я опять бегу туда, где студеная вода, и распадками шумят сопки, рядом верные друзья. И на всех одно ружье, рядом родина моя, это песня для нее. Рядом верные друзья, да рядом родина моя, рядом верные друзья. Я по полю босиком к милой матери с отцом, к своей бабушке и деду на каникулы поеду. Эх, отлежаться бы в лугах, да там кузнечики трещат. Отлежаться бы в лугах, да седая борода не дает попасть туда. Не знаю, как-то меня слышно. Я тебя слышу не очень. Да. В том году буквально написал такое стихотворение. Сейчас свеженькую песню спою, не знаю, как это получится. Отлежусь на камнях Херсонеса, под таврическим солнцем расплавлюсь. После хвойного русского леса, как платан от бесстыдства, избавлюсь. Разомлею под звуки прибоя, колыбельные шепчет мне море. И приснится российское поле в одуванчиках желтых весною.
Пробуждаюсь под крики торговки татарки, что торгует мез нас похвалою медовой, а мне бы русских блинов из рабочей столовой до дремучих лесов по-российски еловых. У нас березки не такие, родные русские кривые. У нас и грязь из чернозема, что не проехать, не пройти. И в каждой речке темный омут, и соль народа мужики. Россия моя, березовая, стихами воспета и прозою. Россия моя, бревенчатая, то грубая ты, то застенчивая. Россия моя неумытая, с душой нараспашку открытою. По-русски все на блюдечке, да с голубой каемочкой, и каравай с солоночкой, и пограненым водочка. По-русски разухависта, бурьян стоит некошенный, детей приносят аисты, и жаль, исчезли лошади. У нас соборы не такие, а с куполами золотыми, и за бородой отцы святые, и раскоренья, и посты, и колоколен перезвоны, и православные кресты. По-русски все нечаянно, да с Божьим провидением, и верим от отчаяния в любые совпадения. По-русски разухабисто, бурьян цветет проселками, детей приносят аисты. И что там за потемками? Красота. На первом плане инстинкт. Зовите его как угодно, я эту науку постиг, другим посещение свободно. В любых теоремах бывают из правила исключения. Как жалко, что исчезают счастливые эти мгновения. Смешалось все, растворилось, не видно четких границ, забылось? Да нет, да подлинно сбылось мечтание гордых девиц. Теперь чаще любят глазами, на страсть разменяли любовь, на жерди с пустыми тазами исконно молочную кровь. Конечно, о вкусах не спорят. Меняются моды и ритмы, теперь мужиков под бабу краят при помощи бритвы. Теперь знакомство в газете, из силикона фигура, онлайном секс в интернете, да, плоть абсолютная дура. Много разложили на прикладные науки, званиями наградили, руками погрели руки и вверх! По спирали истории до высшей абсурда точки, тачками в крематории, сердца, печенки, почки! Стоп, стоп. Тут меня понесло. Все начиналось так чисто. Видно, мое ремесло так же, как у таксиста. Вначале кричит «подвезу», любые исполню желания, рублем утирает слезу и ждет непременно признания. Хотел завязать, но сердце стучит, продолжай поэму. Сегодня за этой дверцей любые из доступной темы. Политику трогать не будем, не хватит бумаги и нервов. Там просто живые люди, и каждый стать хочет первым. А мифы? Какие мифы, мол, скользкие эти гады, и римляне были, и скифы оправили всеми бабы. Круговорот природы с нами играет в шашки, скотники, хлеборобы. В город с умой на шабашке под бурьянами поля чистого чернозема. Пьются до пены в коме наполовину дома. Наполовину нужен особо пока здоровый, наполовину с мужем, один на один с коровой. Коровы нашел, чтоб вспомнить.
Их впору в разряд истории. Железные будем строить. Давить молоко из сои отдали компаниям пашни. Я вором в родных полях. Вдруг вспомнил о днях вчерашних, о наших советских днях. Пусть палочек чистоколы платили мне вместо рубля. Все знали с начальной школы. Народные это поля. Народные лесы, горы, все рыбы, все звери. Все, все кроме народа воры. А вместе с народом жулье. А время меняет формы и плоть, ненасытная плоть. Сменила советские нормы на капиталов ломоть. Открыли нам ящик Пандоры, взяли же без войны. Блестящих сникерсов в горы и джинсовые штаны. Шептали нам о свободе корявые ножки Буша. С душой помогали вроде, да только плевали в душу. Поили спиртом дешевым, рабочих простых и министров. Кому враг нужен здоровый? Споить до конца б коммунистов. А вот тут они просчитались. Мы стали умнеть, как на грех. Мы пили и не ломались. Напали они не на тех. Нас долго учить не нужно, с яйца вытачивать три. Мы все в коммерцию дружно. Попробуй назад загони. Торговля, вот это дело. А если торгуешь сырьем, за месяц миллионером, за несколько королем, через полгода проносят в красивом таком ларце. И больше о нем не просят. Фамилия с датой в конце. В Центральном парке болеет шахматно-шашечный клуб. Встретились корифеи, пена в уголках губ. Спорят интеллигентные старцы, переходя на «ты». Вот ведь живут иностранцы! Ровно, без суеты, и идея у них простая. Работай, плати, копи, а наша голодная стая одно знает слово — терпи. И терпим, склоняясь у Бога, вкалываем за гроши, до нового полубога благодарим от души. Не все может так и скверно, а есть плюсы. Не смыть, не стереть, вот только ни к черту нервы, да больно вокруг смотреть. Мы снова на старые грабли, хотим быть супердержавой. Мол, было, слегка отстали, болели немного двухглавой. Зато теперь у нас рост с подъемом, удваиваем ВВП и новым нефтепроводом Китаю поможем вполне. Столица и раньше блистала, теперь удивляет мир. Мы первые на пьедестале ценой за вонючий сортир. Жила в коммуналке старушка, блокадница тетя Света. За комнатку полторушку и сжили ее со света. Героя труда Ивану опять повезло, наградили. Его опускали в ванну, чуть было не утопили. И он согласился вскоре остаться в глухой деревне. За счастье такое горе. К тому же он не был первым, их набралось счастливых. Пол улицы в 30 домов, а сколько лежат в могилах. Без кладбища, без крестов, а сколько с умой по свету. Их тоже прибрали к рукам, у нищих свои секреты. И плата своя браткам. Во многом мы, в общем, первые. И многое нам предстоит, богатыми будем, наверное, на том и страна стоит. Извините, что потратил много вашего времени. А можно спеть, да, еще одну песню? Да. На заминочку, да. Просто нету со мной музыкантов, я под свою фанерочку. Ну, он уже кончается. Слушайте, книги там уже есть такие, нет? Давай. Будут? Давай, включай. На деревне Синоконс травы нынче в пояс. Встану рано до зари, росами умоюсь, и зазвенит, как сталь коса, соселком влюбляясь. Пахнет ладаном трава, в сено превращаясь. А над рекой туман лежит, рассвет проспал. Опять по берегам сугробами густыми, а над рекой туман, а за рекой мой дом. И дома ждет жена к обеду с пирогами. Жаркая пора, день июньский кормит год, истинно стара, и травы в пояс
звезда дождей нам сейчас не нужна. Мужики старый млад точат косы дружно, а над рекой туман. Лежит рассвет, проспал опять по берегам сугробами густыми, а над рекой туман. И я от жизни пьян, и старик баян тихонько подыграет. И старенький баян тихонько подыграет.